Здравствуйте! Это программа «По сути», где мы говорим о важных, интересных событиях, происходящих в нашей стране и в мире. Среди событий, происходящих в мире, пристальное внимание приковано к Ближнему Востоку. Противостояние между США и Ираном настолько зашло в тупик, что говорит о каком-то успешном завершении в ближайшее время не приходится. Переговоры, которые начались 2 недели назад в столице Пакистана, Исламабаде, не привели к каким-то результатам, потому что стороны занимают настолько непримиримые позиции, что говорит об успешном регулировании в ближайшие дни очень тяжело. Никто не может дать гарантии среди великих стран, больших стран, что переговоры в ближайшее время будут успешно завершены. Соединенные Штаты Америки, в свою очередь, говорят, что они успешно закончили эту войну. Дональд Трамп говорит, что конфликт вообще-то завершен, мы победили. Но мировые лидеры стран ему не верят. Не верит Иран, потому что сегодня Дональд Трамп говорит об одном, завтра другое. Следить за его речью очень сложно. Как он себя поведет завтра, неизвестно. Они животные. Они не дураки. Вполне умные ребята. У нас прекрасные отношения с Ираном. Страшные, больные люди. У нас были отличные переговоры. Будет сделка или нет, мне все равно. Мы отправим их обратно в каменный век. Думаю, закончим за месяц. Вы все узнаете в течение 10 дней. Может, пара недель, может, на пару дней дольше. К сожалению, мы будем вынуждены снова бомбить Иран. Иран тоже жестко настаивает на том, чтобы ущерб, который был нанесен в результате агрессии Соединенных Штатов Америки, Соединенные Штаты Америки и их союзники компенсировали. Во время первого раунда, к сожалению, не удалось убедить американцев принять наши предварительные условия перед началом переговоров. Американцы в целом не имеют четкой политической логики. Они также уверены в том, что сила — это и есть переговоры, и соглашение достигается через проецирование силы. Таким образом, сегодня они столкнулись с большей силой, чем они сами. Теперь мы говорим США то же самое. Раз вы уважаете только силу, то должны осознавать, что в первую очередь необходимо принять на себя ответственность, выплатить компенсации за нападение на Иран и, наконец, вывести свои вооруженные силы из региона для обеспечения геополитической безопасности. Примите это, и затем мы сядем за стол переговоров. А почему Иран так упорствует? Почему так сопротивляется? Особенно это касается пролива, Ормузского пролива. Что из себя представляет Ормузский пролив? Ормузский пролив, через который проходит около четверти нефтепродуктов, которые поступают на мировой рынок. Через Ормузский пролив проходит около 90% экспорта иранской нефти, которая поступает в Китай. Настолько значим такой критический фактор для энергетической стабильности, для успешного развития мировой экономики. И потому многие страны мира настаивают, чтобы все-таки решить вопрос мирным путем, потому что вряд ли в ближайшее время кто-то так сокрушительно эту войну выиграет. Что касается великих держав, Россия и Китай, они тоже настаивают, чтобы мирно разрешить этот конфликт. Китай, между прочим, послал в этот регион свой военно-морской флот, настаивая на том, что они мирно, безопасно будут обеспечивать судоходство. Политическое руководство Российской Федерации постоянно заявляет, что они находятся в контакте с руководством Ирана, и эти разговоры могут привести к каким-то переговорам успешным. И это говорит о том, что великие державы настаивают, оказывают давление и на США, и на Иран, чтобы мирно разрешить этот конфликт. В отчаянном положении находятся европейские страны, потому что впервые в современной истории, куда включалась авантюрная какая-то политика США, вооруженные какие-то конфликты, впервые эти союзники отказали США в помощи, не предоставляя воздушное пространство, не оказывая помощь в предоставлении своих военных баз. Это приводит в бешенство президента США Дональда Трампа, который говорит, что нам не нужны такие союзники, нам не нужно такое НАТО, где наши союзники якобы нам не оказывают никакой помощи. В ближайшее время покажут, как будут дальше развиваться события, но пока мир настолько разбалансирован, в такой хаос впал, что говорит о каких-то в ближайшее время в мирном разрешении этого кризиса никто не дает гарантий. События, происходящие на Ближнем Востоке, влияют и на экономику Абхазии, потому что этот регион богат нефтепродуктами, и потому настолько прямо или опосредованно влияет на развитие экономики в мире, что это может оказать и влияние на экономику Абхазии.
Это была программа «По сути». Благодарю вас. До свидания.